Приближение к миру в Украине. В НАТО приготовили маленький секрет для Путина, а в ВСУ были готовы совершить новое наступление на Белгород. В эфире «Нехта» самые важные и интересные новости к этому часу. В альянсе, расширения которого боится Путин, заявили о том, при каких условиях могут состояться переговоры с Москвой и что готовы сделать, чтобы Россия больше не стала нападать на Украину. Интригующее заявление. Окружение и блокада Белгорода. Украинский генерал-майор раскрыл план по захвату российской территории и назвал цель. Для чего это необходимо? Что известно о закрытых переговорах в Киеве? Трамп принимает первого гостя. В Белом доме важная встреча, визит зарубежного лидера. Кто прилетел в США? Идет ли речь о представителях Украины или России? Друзья, всем доброе утро. Буду рад вашему лайку, подписке и репосту. Вы прекрасно знаете, что для нас это очень важно. Оставляйте также свои комментарии. И спасибо вам за обратную связь. Об актуальных и важных событиях прямо сейчас начинаем. Главком ВСУ назвал точку на фронте, где происходят самые ожесточенные бои. Это Покровское направление. Военные аналитики отмечают, что сейчас россияне пытаются взять в кольцо большой город, который принято считать логистическим узлом ВСУ. Это Покровск. Именно сюда российские оккупанты бросают свои самые боеспособные подразделения и не считают количество тех, кто погибает в штурмах ради продвижения. Александр Сырский опубликовал данные о потерях РФ за январь. Украинские защитники непрерывно наносят потери оккупантам. Покровское направление остается одним из самых горячих. Только за январь этого года наши воины нейтрализовали здесь более 15 тысяч захватчиков, из которых около 7 тысяч безвозвратно. Ранее команда «Нехта» рассказывала о возможных последствиях захвата Покровска. Военные аналитики считают, если это произойдет, то для России откроются новые пути для оккупации других городов Донецкой области. Кроме того, армия РФ может попытаться пойти в сторону Днепропетровской области. О потерях ВСУ уже в Курской области пишет Forbes со ссылкой на украинских военных. В материале говорится, что одна украинская бригада потеряла целые роты в бессмысленных атаках на лесопосадки. Речь идет о том, как некоторые украинские командиры бросают в наступление бойцов, которые эффективны в обороне, но не готовы к наступательным действиям. Forbes уточняет, что 95-я десантно-штурмовая бригада Украины, развернутая на российской территории вместе с 92-й штурмовой бригадой, узнала эту истину на собственном горьком опыте в начале января. Украинским военным после успешных отражений атак россиян пришлось наступать. Однако российские боевые дроны, оснащенные оптоволоконными системами наведения, нанесли по десантникам сокрушительный удар, вызвав тяжелые потери и сорвав неудачное наступление. То же самое произошло и с 92-й штурмовой бригадой неоднократно. Часть бригады, сражающаяся в Курской области уже трижды за 3 года войны, полностью меняла личный состав из-за бессмысленных приказов захватить лесопосадку ценой целых рот. Украинские военные отмечают, что, находясь в обороне, им удается уничтожать намного больше российских военных, нежели в наступлении. При этом украинские командиры должны позаботиться о сохранении жизни своих подчиненных для того, чтобы в дальнейшем нанести России еще больший урон. Украина, кстати, еще 2 года назад могла захватить Белгород, а не территорию Курской области. О таких планах военного командования рассказал украинский генерал-майор Виктор Назаров, который был главным советником и консультантом бывшего главкома ВСУ Валерия Залужного. Назаров уверяет, что среди всего спектра операций, которые на закрытых совещаниях и переговорах с руководством Украины предлагал осуществить Залужный, была и операция по захвату российской территории, как ответ на агрессию. Но идея не была реализована, потому що не було політичного рішення. Тоді в тому варіанті, який ми озвучили, там йшла мова про Белгородську область. От. І, як то кажуть, саме пропонувались такі напрямок дій для того, щоб створити дуже серйозну загрозу противника. Як на мене, з мого боку, була пропозиція більш рішучих цілей. Наприклад, захоплення Белгорода самого? Оточення або блокування. Для чого? Для того, щоб відвести можливість противнику, позбавити противника можливості нанесення вогневих ударів по Харкову і ракетних ударів. І створити загрозу його цьому північно-східному флангу постачання матеріальних ресурсів для того угруповання, яке діє на Донбасі.
Идут ли уже переговоры с Путиным о завершении войны в Украине? На этот вопрос попытался ответить генсек НАТО. Марк Рютте в интервью изданию Bild дал понять, что нельзя быть наивным в отношении Путина, а если заключать с ним соглашение о мире, то такой документ должен быть долгосрочным и таким, чтобы Россия больше никогда не захватила ни одного квадратного метра Украины. Генсек НАТО не стал полностью раскрывать секреты, каким образом этого можно добиться. Шаг первый. Мы должны обеспечить Украине максимально выгодное положение. Мы должны продолжать снабжать ее оружием и обучать ее солдат. Если однажды они решат вести переговоры о мире, они должны будут посадить Путина за стол. Но я сейчас не могу точно описать, как пройдут эти переговоры. У меня есть идеи, как может выглядеть этот процесс. Но мы не хотим делать Путина умнее, чем он есть. Это останется маленьким секретом. Только конец очевиден. Путин больше никогда не попытается это сделать. В НАТО также считают, что Украина не проигрывает в этой войне, а в Киеве заявили, что сейчас страна близка к миру как никогда. Ми боремось, ми живемо, ми робимо все, щоб наблизити мир. Ми до цього ближче і близько, як ніколи. Як ніколи впродовж цих 3 років війни. Ми відстояли свою державу, незалежність, країну, столицю, багато різних міст і сіл. На жаль, ми втратили багато людей. В НАТО не считают, что реализация Трампом намерений завладеть Гренландией может привести к уничтожению Североатлантического альянса. Генсек Рютте говорит, что Трамп прав в своем беспокойстве относительно безопасности в Арктике, уточняет издание Bild. Но не только на Гренландию положил свой глаз новый президент Америки. Он вновь заявил, что Канаде лучше стать частью США. Мы платим сотни миллиардов долларов, чтобы субсидировать Канаду. Почему? Нет такой причины. Нам ничего не нужно из того, что у них есть. У нас неисчерпаемые запасы энергии, мы должны производить собственные автомобили, а древесины у нас больше, чем мы когда-либо сможем использовать. Без этой огромной финансовой поддержки Канада перестанет существовать как жизнеспособная страна. Жестко, но правда. Поэтому Канада должна стать нашим любимым 51-м штатом. В Канаде на фоне начала торговой войны с США выразили надежду на скорую встречу с Трампом. В то же время американский президент уже выбрал того, кто станет первым зарубежным лидером, который встретится с ним как уже с полноправным главой Белого дома. И это не Путин или же Зеленский, это премьер Израиля Биньямин Нетаньяху. Он уже в США. На этой неделе мы обсудим важные и критические вопросы: победу над Хамас, освобождение всех наших заложников и противостояние иранской террористической оси, угрожающей миру в Израиле, на Ближнем Востоке и во всем мире. Решения, принятые нами в ходе войны, уже изменили облик региона. Наши решения и мужество наших солдат изменили карту мира. Но я верю, что тесное сотрудничество с президентом Трампом позволит нам изменить ее еще больше и в лучшую сторону. Я уверен, что мы сможем укрепить безопасность, расширить круг мира и достичь новой эры мира через силу. А что вы думаете о встрече Трампа с Нетаньяху, а не, например, с Зеленским или же Путиным? Пишите в комментариях. Люди, которые ищут защиты в Германии, сталкиваются с расовой враждой и насилием. Об этом пишет Шпигель, уточняя, что количество политически мотивированных нападений на приюты для беженцев в стране продолжает расти. Лишь за 2024 год подобного рода преступлений было 218, а в 2023 – 167. В Федеральном министерстве внутренних дел уточняют, 28 из прошлогодних нападений были насильственными. Согласно списку министерства, 14 человек получили ранения, среди них 1 ребенок. Федеральное правительство в своем ответе ссылается на предварительный характер представленных данных. Ожидается, что эта цифра за 2024 год еще увеличится, так как еще предстоит подать множество отчетов за 4-й квартал. Так, например, число политических преступлений против беженцев в 3-м квартале утроилось после поступления дополнительных сообщений.
Польские правоохранители выясняют причины самоубийства польского военного на границе с Беларусью. Произошло это в районе проведения операции «Безопасное Подлясье». На официальных ресурсах оперативного командования Вооруженных сил Польши говорится лишь, что родные и близкие поляка уже получили психологическую поддержку. Больше никаких деталей. Отмечу, что операция «Безопасное Подлясье» стартовала у границ с Беларусью лишь 1 августа прошлого года. Ее цель – обеспечить безопасность границ ЕС. И напомню, что как минимум последние 4 года границу Польши штурмуют мигранты с Ближнего Востока. В Варшаве называют подобные действия гибридной войной режима Лукашенко и Путина против Европейского Союза. В прошлом году один из таких мигрантов убил польского солдата. Повышенная опасность. Непрерывная сейсмическая активность фиксировалась на протяжении нескольких часов в районе знаменитого греческого острова Санторини. Из-за неутихающих подземных толчков власти рекомендовали туристам и жителям избегать массового скопления людей в закрытых помещениях. Были закрыты также школы. Геодинамический институт Национальной обсерватории Афин зарегистрировал несколько подземных толчков разной магнитуды, в том числе и 4,5. Один из эпицентров землетрясения находился в 36 километрах к северо-востоку от Санторини на глубине 2 километров. А такой была ситуация уже на другом острове. На Дальнем Востоке РФ, на Сахалине, мощнейшая снежная буря. Нижние этажи многоэтажных домов оказались погребены под завалами снега. В некоторых случаях окна не выдерживали, и снежная масса попадала в квартиры. Друзья, на этом все. Не забудьте оставить свой комментарий и лайк. Мы же с командой продолжаем следить за самыми важными новостями. Оперативную информацию от Нехта ищите в телеграм-каналах или на платформе X. Спасибо вам за доверие и то, что остаетесь с нами. До новых встреч и хороших вам новостей.